не дает покоя счастье бывшего мужа. Устала от несправедливости, сил больше нет, обидно и больно до слез просто. Замужем прожила 8 лет, только после свадьбы узнала, что муж любит выпить. Как начались трудности, так он все время проводил с друзьями. Я все тянула на себе, прощала его, пыталась переделать и вытянуть с этого болота, но все без толку. В конце концов, устала от такой жизни, все чувства перегорели, и когда уже руки опустились, я встретила другого. От мужа ушла и вышла замуж за того другого. Перед мужем, конечно, было стыдно, боялась, что совсем сопьется в конец. А он через 2 года встретил другую, и изменился до неузнаваемости. Он бросил пить, взялся за ум, и даже дом отремонтировал, в котором мы жили. За новой женщиной своей бегает, как завороженный, пылинки с нее сдувает и обожает. А она строит из себя божий одуванчик и сидит на всем готовом. У меня с новым мужем все хорошо, но чувства к бывшему вернулись. Или это просто обида? И обидно очень, что я все на себе тянула и тащила. А он не ценил. А она вся такая белая и пушистая, и он для нее просто так поменялся. Обидно до слез просто. Чувствую себя какой-то ущербной, хотя у самой все хорошо. Есть любимый мужчина, отношения и планы на будущее, но почему-то тяжело от счастья бывшего уже мужа. В нашем телеграме люди делятся своими историями и обсуждают их. Ссылка в профиле.